Всем привет! Сегодня я снова выбрался в лес. Долго не мог найти чистую поляну без следов присутствия человека, пластиковой посуды, бутылок, десятка старых костровищ. Нашел очень красивое место и хотелось бы, чтобы после меня оно таким и осталось. Так что сегодня делаем костер Дакоту, или как его еще называют, костер разведчика. Грунт у нас песчаный, сыпучий, подкоп сделать невозможно. Разделяем камеру сгорания и поддувало с помощью веток, листьев и земли. Поддувало нужно делать с подветренной стороны для хорошей тяги. Костер Дакота считается относительно бездымным, если использовать сухой хворост. Бездымный костер у нас не вышел. 2 дня назад был дождь, хворост сыроват. Ну и цели такой не было оставаться незамеченным, только не оставить за собой следа костровища. В меню у нас сегодня жареная картошка. Добавляем паприку, сушеный чеснок, соль, лук, сосиски. В конце ложим плавленый сыр. Картошка приготовлена на природе с дымком. Намного вкуснее, чем дома на газ-плите. Закапываем наш костер, оставляем за собой чистую поляну. Как будто бы здесь нас и не было.